рисуешь войну. На рисунок смотреть мне и больно, и страшно. Но когда я тебя обниму, это будет неважно. Но когда я тебя обниму, как случится придуманной сказки? Глянь, она прорастает в дыму и над Киевом, и над Луганском. Вдруг, когда я тебя обниму, ты уже попрощаешься с детством. И кому мне поставить в вину дым над Киевом и над Донецком? Мы приходим и в сказки, и в сны с мирным небом и солнечным кругом, побеждая реальность войны, чтобы просто обняться друг с другом.